Удостоверяется компанция и освящается окроплением воды для священного имени Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Аминь. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Воздрубите во знамение второе, и воздвигнутся полцы, ополчающиеся от юга. На тихой безмолвной житие поживем, во всяком благочестии и чистоте. Человеколюбец Бог еси, и тебе славу посылаем. Услышанный Боже, Спасителю наш, упование всех концей земли, и пречистая своей матери, святых славных и всех вами, как мы.